давайте такой вопрос я скажу. Скажите мне, пожалуйста, если мы закроем это предприятие, мы почувствуем, что его нет? Или не почувствуем? На сьогоднішній день насправді більше, більшість людей не відчують того, що його закрили. Це правда. Давайте будемо дивитися очі. Але, Але пройде час. Ні, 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 ні. Ми говоримо про сьогоднішню доцільність. Ніхто не говорить, що потрібно ліквідувати. Я ще раз хочу вам. Сказати, і ми не збираємося цього робити. Ми хочемо зробити, щоб це кіно знали в всій Україні як найкраще, як на найкраще підприємство. Я, так, будь ласка. Я от, наприклад, скажу ось таких. Тобто ми можемо одаватися, соко вже і так далі. Рано чи пізно ми повинні жити за то, що ми делаємо. продаем и так как. Сейчас же мы, извините, просто это все кушаем. Все это кушаем. Большие деньги 1 и 8 да, миллионов. Большие ли это деньги? Да я не знаю, честно говоря, я не держал таких денег в руках. Я не могу сказать, это большие деньги или нет. Но я знаю, что для того, чтобы провести, допустим, кинофестиваль, который мы проводим, кстати говоря, в основном его снимают дети той же фотокамеры, и так далее. И иногда попадаются неплохие фильмы. Конечно, сложно с западными фильмами конкурировать, но тем не менее, в своем каком-то ракурсе люди сам, самовыражаются. Давайте не забывать о том, что на самом деле сейчас у каждого дома есть киностудия. По мощности, где-то как Довженко в 60-м году. То есть, есть с чем снимать, есть на чем монтажировать. Главное же в кино всегда было не вот это, не техника, а вот это. Был Довженко, значит, были я был. Понимаете? Но всю. Какой он там был человек, это уже другой вопрос, там, выясняйте, не выясняйте и так далее. Были другие кино, кинорежиссеры, был Параджанов, значит, был хороший, хотя он не был украинцем, а было хорошее украинское кино. Назавжды. Понимаете? Вот. Поэтому э, надо вот как-то решить, а надо это нам или не надо. Будет оно кормить или не будет. Может быть, давайте дадим им 3 миллиона, но чтобы они потом на следующий год нам 6 дали. Потому что вот эти разговоры о том, что дети, пропаганда и так далее, это разговоры. Не будет хорошего кино, не будет режиссеров, не будет хороших артистов, не будет хороших специалистов. Вся эта пропаганда никому не нужна. Мы этим занимаемся уже больше 80 лет. Мы все пропаганда, пропаганда, а что только наши? а вот о чем мы там берем все, а вот сюда и так далее. Шевченко помнит, что сказал, да? Слово навчайтесь, боєм не забувайте і так далі. Велика людина. Так от, давайте ми рішимо. От закриємо це предприяття. це хтось в Ямполі, в піщанці і так далі. Чи не це? стоє вкладувати такі гроші, чи не стоїть. От і все, собственно говоря.